Чихать, плевать и кашлять хотели эти двое на всех, кто стоял в очереди в столичный супермаркет. Белым днем 14 апреля эти молодые люди нетвердой походкой подошли к магазину. Очередь не заняли, но своим поведением привлекли внимание всех. Я нес службу по охране общественного порядка у магазина «Шериф». Мною замечены были двое подозрительных мужчин средних лет, которые вели себя неадекватно. Они выражались нецензурной бранью, ругались с гражданами, кашляли, чихали и кричали, что у них коронавирус. На замечание курсанта хулиганы отреагировали дерзостью, но все же предпочли скрыться. Однако шансов у них не было. В дежурную часть Октябрьской РОВД поступило сообщение о том, что возле магазина «Шериф» двое неизвестных граждан ведут себя неадекватно, плюются в прохожих, выражаясь в их адрес нецензурной бранью. Также говорят, что они болеют коронавирусом. Данные граждане были задержаны и доставлены в Октябрьское РОВД города Тирасполь. Но я всегда был здесь и вел себя нормально и не нарушал закон. Никогда. Сегодня что случилось? Ну, возле шерифа я просто посмеялся и все. Вот что случилось. Так это не смешно. Вы понимаете, что не смешно? Люди умирают. Оставьте меня ради Бога, умирает. Умирает от глупости своей. В тот момент, когда этот хулиган произносил свою циничную речь, в Слободзейском коронавирусном госпитале умер еще один пациент. Сегодня в списках ковид-положительных люди разного возраста и разного рода занятий. Лечение от вируса нового типа по всей республике проходят дети, медработники и наши коллеги. Печальная статистика с пугающей регулярностью пополняется умершими от осложнений коронавируса. И вот такая опасная шутка в период пандемии чревата наказанием в рамках закона. Эти молодые люди были привлечены к административной ответственности. Суд назначил им наказание в виде штрафа. А потому предупреждаем: остерегайтесь шутить в ущерб здравому смыслу.